Да. А, и вот насчет этих самых, еще вот насчет родственников тоже. Это ж просто, ну, понимаешь, у людей, ну, как у них это, как им хочется своих родных увидеть, как им все, значит, идут, а бац, вдруг тебе является. Умер, и тут же тебе какие-то родственники встречают. Ну, я бы сама с, с, умершими встретилась. Вот, а я о чем речь веду. То, что эти умершие, это они они вовсе. Это какие-то астральные тролли, которые хотят ну, качнуть с тебя там чего-то ценного, драгоценного, какой-то энергетики, я не знаю, что там они им надо. Ну, что-то им надо от тебя. Потому что, смотри, вот гораздо больше вероятности, что первые же, что ты на том свете, вот как только поймешь, первый, кто тебя встретит, это как раз злобные эти отрицательные духи которые эти вампиры как бы духовные. Жутковато. Ну а молитвенную я говорю, что я Елена молитва, потому я и все, всегда вот во все колокола бью, умер ты в клинической смерти. Или ты навсегда там, или только временно. Какая-то должна быть глубинная молитва. Это вот сейчас вот поговорим про религию. Причем там любая, она как бы тут подходящая в этом смысле. Вот, ну, допустим, вот какая-то, вот даже вот совок накрыл, ну, еще при Горбачеве, еще совок не накрылся, но границы уже открыты. Кто первым рванул? Кто имел возможность? Бандиты цеховые вот туда что уже рвануло. А почему до сих пор пишут там в этих готелях, что без русских это, значит, очень прекрасно и шикарно. Значит, почему это ж, они просто больше, у них больше возможностей, они на это нацелены эти все злобные существа, астральные, эти тролли вот эти. Они на это нацелены, чтобы как перехватить, как, знаешь, этот ебарь перехватчик называется. и они тут же перехватывают. Хорошее сравнение. Ну да. Вот, и потому я просто уже на третий раз, когда я третий раз уже побывал, я -то это уже понял, я туда вошел с молитвой. И тут же оно как бы еще началось просветляться сразу же. Сразу же это все растворилось, все вот эти родственники с понтом, превратились в каких-то злобных этих духов и удалились. Они, они хотели бы тебя, понимаешь, тут зацепить. Uh -huh. Но когда ты даже не то, что молишься словесно, там тебе трудно, конечно, молиться словесно, но как, как бы такая безмолвная молитва, как бы внутренний вектор обращения там ко всей Вселенной, к небу, тут же они отпадают как пиявки, знаешь. Пьявки, он тебе... Я когда хорошая когда есть еще. А тут ее вот в я думаю, пососи. Ты, туда, туда небесные мудрецы не хочешь меня отсосать? Не хочу. Моя жена и сваливает они все. Вот такие вот пироги у них. А религии тут очень нужны. Я просто У меня там этой книги-то и написано, это вот на этой кузовке на этом на сайте, в этой Левской книге мертвых. Что там любая религия подходит. Любая. Там никакая, вот, этот самый, как его, Mm. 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 <смех> <смех> ну, вот, а, Кураев. Есть такой Кураев диакон, Умный очень мужичок, он э, один из таких сейчас пропагандистов православия, очень такой серьезный, очень э, грамотный человечек. И вот он так, э, такое сравнение дает ему. Mm. Mm. Ну, конечно, лает всю современную цивилизацию, и в том числе это российскую. Что мол, да какого милого, да что вы там себя строите из себя христиан? Да никакие вы не христиане, вы там как бы, какое-то общемировое братство, там все такое мир в вашем мире, вот все вот такие абстрактные вещи. Но говорит, э, да, вроде все, э, все религии вроде стремятся к вершинам, и этот Кураев так пишет, так это у такой, а откуда вы знаете, что это вершины одни и те же? А может еще разные вершины с таким Пафосом, знаешь, как бы вот вы какие заразы вы не православные ну, такие. Слава богу, <laughs> Ну, ну это как бы это его как это, да фиксация вот на, на каком-то таком одном. Э, э, ну вот я вот даже вот смотри, вот если религия, давайте, ну вот э, где ад? Ад только вот, вот земной шар. Я просто так знаю, что метафизика в каком-то смысле совпадает с физикой. Угу. Вот тут у нас сколько? Давление, что-то там миллион атмосфер. Вот. Тут давление. И температуры там 3000 градусов или там даже 5000, я что-то такое слышал. Вот это ад, он совпадает физическое, совпадает и с метафизическим. Ты вот умираешь, превращаешься превращаешь в астральное тело постепенно. А у стрального тела те же самые реакции, что и у физического. Uh -huh. Ему комфорт плюс 20 и давление одна атмосфера. И, и вот где-то сюда вот он попадает. И умереть не может, ему это давление не дает умереть. Он как муха в этом самом винтаре, оказывается. Вот это ад, ад и есть. А вот, допустим, религии, вот христианство, вот, вот, вот оно, вот мусульманство вот оно вот с полумесяца. И вот буддизм там значит, что там ом написать, ом мани подмыху. Они тоже э, разные вершины, да? Это у них векторы вот один сюда и сюда и сюда. Разные у них вершины. Угу. Но главное, что не дальше от Ада. Вот они уже вот на таком уровне. То есть туда вообще уже ничего не попадает. Но если Если ты сюда попадешь, да, что, да, ты, да. ты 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 в раю. Вот вот эта как бы, рай, райская нирванная область вот она. Угу. Она дальше дальше от этого вот жуткого центра земли, там где ад. Поэтому для меня однозначно, что это, что это, что это. Ну, три мировые религии самые крупные. Христианство, мусульманство, там буддизм. Главное, ну там еще христианизм вот, сейчас вот вылезает, то тоже, значит, ну у него же тоже вектор от, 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 от центра от ада. Uh -huh. Потому я в этой книге мертвых, я там и так и пишу, что если ты буддист, значит, он мани под махунтом повторяй. Если ты мусульманин, Аллах Акбар повторяй. Если христианин, там Иисусу молитву. Это мой наш повторяю, или там просто имя Иисуса называй Христа. Ага. Это все равно тебя будет относить от, э, от, от этого от жуткого центра Земли. Хорошо, а как же сектанты? Ну это же я просто обобщаю, потому что тут Ну ты основные назвал я Ну понимаю. да но ну, эти, эти вот христиане они тоже могут состоять там православные католики ну, Протестанты Они же тоже могут состоять Это я как бы обобщаю ну, такие самые крупные ага. такие. Ну вот это хришнаизм он же конечно может быть там и вишнуизмом там и, и Шавоизмом там и еще это Тримурти может и Рамаизм там же есть и все вот. И мусульманцам там тоже от, от, от этих самых дурусов там до и смаилитов там же тоже куча народу. А буддистов там вообще махаяна э, и тхеравада, там, там еще их больше, там целая куча. Так что э, ну главные векторы, понимаешь? Красота? Ну так ладно, на, на память, тебя. На стеночку